Индезит посудомойка не греет, не крутит, ничего не делает, просто гудит и все. Но первое, что мы заметили, это у нас треснул тен в пробое сразу. Также здесь было замечено то, что дыры насквозь в фильтре. И вот такое качество воды. Жесть просто. Также здесь сумасшедшая накипь. Просто это ужас. Ужас. Ну и циркуляционный насос. Уже почистили, но его продавило. Все. Как-то так. Самый дешевый комплект 10.